Привет, друзья! Пока в европейской политике обсуждают привычные сюжеты, в Сеуле проходит встреча, способная изменить расстановку сил в мировой микроэлектронике. Фридрих Мерц не делает публичных заявлений, он отправляется в Южную Корею с миссией, официально обозначенной как экономическая. Однако суть визита выходит далеко за рамки протокола. По информации из скрытых источников обсуждается партнерство с одним из крупнейших технологических концернов Азии. Формально речь идет о логистике и полупроводниках, но неофициально этот шаг к созданию независимой цепочки поставок ключевых компонентов для Германии. Причем не только поставок. Впервые в Германии заявляют о намерении контролировать весь производственный процесс от разработки до финальной сборки. И все это с учетом растущей нестабильности вокруг Тайваня и изменений в глобальной безопасности. Особое внимание вызывает тот факт, что Южная Корея рассматривается не как подрядчик, а как полноценный партнер по стратегической модернизации. Это не аренда технологий, это совместное выстраивание будущего. Источники, знакомые с концепцией проекта, подчеркивают, визит Мерца в Сеул – это часть новой технологической политики Германии. Но настоящая игра начинается не в Сеуле, а на немецкой земле, и ставки тут куда выше. За громким соглашением стоит четкий и уже проработанный план. Германия не просто подписала меморандум, она готова строить заводы. На первом этапе рассматриваются две ключевые локации. Это Бавария и Северный Рейн-Вестфалия. Там уже имеется инфраструктура, кадры, доступ к логистике и прямые связи с государственными фондами поддержки. Часть средств зарезервированы в бюджете через механизм промышленного ускорения. Это означает, что процесс не будет растянут на годы. Уже запущены юридические процедуры по выделению земли и лицензированию оборудования. Важно, что к процессу подключаются не только гражданские агентства, но и структура, отвечающая за безопасность. Как пишут профильные издания, рассматриваются варианты производства, применимые как в цифровой сфере, так и для задач защиты. Такой подход объясняет, почему правительство не афиширует детали контракта. Проект выходит за рамки привычной экономики, этот шаг в сторону технологического суверенитета, где Германия берет под контроль жизненно важные процессы. Кроме того, участники переговоров подчеркивают, речь идет не о копировании азиатской модели, а о создании собственного стандарта, адаптированного под реалии Европы. Если все пойдет по плану, то уже через несколько лет Германия сможет обеспечивать себя чипами, не оглядываясь на геополитические риски. И в этом настоящая трансформация, которую Мерц начал без громких анонсов. Технологии – это только начало, потому что в повестке дня не только налоги и чипы. Германия тихо, но уверенно пересматривает подход к собственной безопасности. Формально все в рамках прежних обязательств, но содержание совершенно меняется. Фридрих Мерц уже несколько раз подчеркивал, нельзя полностью полагаться на внешние альянсы, особенно в условиях, когда глобальная стабильность становится все более хрупкой. По его словам, Германия должна иметь внутреннюю опору в вопросах обороны, не замену НАТО, а усиление своего вклада. И именно поэтому параллельно с технологическими проектами формируется новая военная концепция. Как сообщают специалисты в области оборонного планирования, речь идет о перераспределении приоритетов, усилении логистических цепочек, укреплении командных структур и развитии автономных систем. По данным издания, в одном из закрытых аналитических докладов рассмотрены варианты более независимого координирования действий на отдельных направлениях с меньшей зависимостью от централизованного натовского управления. Такие предложения пока обсуждаются неофициально, но сам факт уже вызвал волну комментариев в экспертной среде. В Вашингтоне по сообщениям прессы внимательно отслеживают каждый шаг. И хотя прямого конфликта интересов нет, но появляется напряженность, особенно на фоне прошлых разногласий по поставкам вооружения. При этом Мерц действует аккуратно, без резких шагов, без лишних пресс-релизов. Он выстраивает систему, в которой Германия получает больше контроля, но остается формально в рамках союзных обязательств. И вот тут становится понятно, за заявлениями о безопасности стоят тщательно продуманные производственные планы. Речь идет о запуске новых производств с двойным применением, как в гражданской, так и в сфере безопасности, причем в первую очередь на базе уже существующих площадок.
Как отмечают наблюдатели, это классическая модель переходного периода, когда в рамках промышленной модернизации ведется развитие новых инфраструктур, отвечающих современным задачам безопасности. И не обязательно через Минобороны ключевую роль играют экономические ведомства. В ряде случаев создаются совместные структуры с участием азиатских партнеров. Часть проектов координируется в рамках Евросоюза, но именно Берлин определяет повестку за счет внутренних платформ, созданных в последние месяцы. Речь идет о гибкой архитектуре, которая позволяет ускорить процессы и обходить избыточную бюрократию. Среди приоритетов беспилотные системы, системы связи нового поколения и микроэлектроника. По заявлениям участников отрасли уже ведутся инженерные проработки под конкретные стандарты. Это не просто амбиции, это реально техническое перевооружение. На фоне нестабильных поставок из третьих стран и общей геополитической турбулентности такая стратегия выглядит не просто актуальной, а долгожданной. Спрос на автономию вырос, и Мерс предлагает жесткую, но прагматичную модель. При этом официальные документы подчеркивают, Германия не выходит из международных соглашений, но она четко дает понять, контроль над критическими секторами должен быть у нее, а не в руках внешних регуляторов. Такой подход все чаще называют новым немецким прагматизмом. Но Германия не ограничивается Европой, новый вектор уходит далеко на юг. Фридрих Мерц делает то, о чем в Европе вслух говорить не принято – переориентацию капиталов из Азии в Африку. Официально это называется расширением экономического партнерства, но по сути Германия запускает промышленный проект нового типа за пределами Евросоюза, но с полным контролем со своей стороны. По данным международных изданий, речь идет о формировании индустриального кластера в регионе с выходом к морю, редкоземельными ресурсами и свободным доступом к логистическим коридорам. Страна не называется напрямую, но аналитики сходятся, это одна из точек на западе или юго-востоке Африки. Что делает этот проект особенным? Во-первых, участие сразу 3 уровней – это бизнес, федеральные ведомства и структуры Европейского Союза. Но ключевые решения на стороне Берлина. По заявлениям из политических кругов, именно Германия предлагает модель, где создаются производства под зеленую энергетику и автокомплекты. Другими словами, высокочувствительные элементы будут собираться за пределами Европы, но под немецким контролем. С перспективой возвращения этих компонентов в цепочке поставок немецкой промышленности. Все это подается как диверсификация, но в действительности это новая геоэкономическая карта. Именно там начинается трансформация, на которой уже зарабатывают те, кто умеет считать вперед. Инвестиционный рынок уже среагировал, несколько крупных немецких фондов, как частных, так и связанных с государственными структурами, заявили о намерении вложиться в африканский кластер. Речь идет не о разовых влияниях, а о долгосрочной архитектуре с горизонтом в 10-15 лет и с оборотами в десятки миллиардов евро. И главное, в центре всей конструкции именно Германия, она не разрывает старые связи, но предлагает новые на своих условиях. Если вам понравился мой рассказ, ставьте лайк, подписывайтесь, делитесь этим видео. Спасибо за просмотр.